Вообще не смешно. Ну да. Джонс патрулирует улицы Киева. Не смешно. А вот если бы они знали, что ты будешь звать Леха, прям бы ржака была. under that a, that's the, yes. sound that a yes. that's the sound that of yes. that's the yes. sound that police <laughs> <laughs> детей. Теперь, короче, мне долю свою отдавать будете. Все теперь мне. Теперь все ваше мое. Вы ничего не имеете по жизни. С каждого дерева инжир мой, короче. Виноград сюда тащи. Короче, я теперь ваш пахан по жизни. А вы никто. Вы фраерат все будете, понятно? Вот такие, короче, начинают пироги закидывать. Короче, говорит, если что-нибудь так, я у вас всех подход сделаю такой. Что такое угода с Европейским Союзом для каждого из вас? Це заробітня плата і пенсія, яка в 5 разів вища ніж сьогодні в Україні. Це сучасна медицина, що по кишені кожному. Це нові технології, значні інвестиції, великий ринок, дешеві кредити і нові робочі місця. Це право кожного українця вільно подорожувати Європою без віз і кордонів. Я вам відповідаю на ваші питання дуже чітко, не з трьома пунктами, а одним. Завдання у 2015 році вижив. Я не буду вам тут заявляти популізм про те, що всі будуть жити багато і щасливо. Сьогодні я вам проведу лекцію ось о міжнародному положенням України. Но не так як це ділять наші депутати, ось, експерти, політологи і остальні туніяцевась, а простим пацанським язиком. І вот. так, Україна Вася, і де вона знаходиться? Что ты мне подсказываешь, Вася? Я и так знаю, где она находится, Вася. Ты еще и в рифму мне. Я имею в виду на карте, где находится. Ладно. Так вот, значит. Россия считает, что мы находимся между ними, Вася, и этими геями, проститутками Вася и наркоманами. Ну, Европа Вася. Да. А Европа считает, что мы как бы Вася защищаем их от пьяных медведей. Значит, а мне, если мне не изменяет память, и меня училка Вася правильно учила, значит мы находимся в центре Вася, ну вот этой самой Европы. То есть такой себе пупок Вася. Вот. Значит, пупок один, а претендентов на него много Вася. Вот такое географическое положение лучше всех Вася использовал Кучма. За міністра корупціонера Шевченка, якого ми сьогодні звільнили із посади. І тому ми сюди не владу прийшли ділити, а ми вернулись до парламенту проголосувати за реструктуризацію валютних кредитів, за скасування податку на пенсії, і фракція робить в цьому парламенті одне захищає інтереси людей. А ви через те, що 23 роки незалежності тільки владу ділите, доділились до того, що в 2000 В шестом Янукович повернулся до влады, а сегодня выводил эту владу яценюком децанюком и загорожая реваншом бабы Януковича. Что одна из тем программы ⁇ это борьба с коррупцией, с контрабандой, с преступностью в Одессе и Одесской области. Наши гости сегодня. Михаил Сукай Минуточку. Будь добры помедленнее. Я записываю. Михаил Супан Сакашвили. Михаил Супан Сакашвили. Михаил Сакашвили. Михаил Супан Сакашвили. Сакашвили. Михаил Супан Сакашвили. Супан Сакашвили. Господин. Вопрос до министра. Вы умеете доить коров? Дружище, я... Скажите, бы... вы умеете да. доить коров? Да. Як перед тем, как доедешь, что с нею треба делать? Расскажи. Ну, тебе, тебе главное не я показать пытаю, тебе. Я пытаюсь, как доедешь корову. Господин Лешко, господин куда Лешко, куда покажите, я... руками, минист, да, покажите руками, да, как доедешь да, корову. Руками, покажите, покажите руками, покажите руками, как... Господин Лешко, встань, Что за министр в сельско-господарской стране? Я сейчас покажу, что за министр? Вставайте за мисс коровы. Вставайте, я покажу. Вставайте. Как говорится, умная теля двух маток сосет. Причем при кучме последнее слово употреблялось в положительном смысле, а не так, как сейчас. Но сейчас пришла честная власть. И мы вдруг заявили, что мы идем в НАТО. Ну, в НАТО так в НАТО, только что было об этом так громко орать, вот. Нормальные пацаны все делают тихо, Вася, ночью, спокойно, без шума и пыли, вот. Раз Россия просыпается утром, а мы уже в НАТО. Они вам говорят, а мы вам, Вася, газ перекроем. Говорит, а мы попробуйте, Вася, мы уже раз в Евросоюзе. Вот. Надо было делать так, Вася чтобы мы сразу оказались в Евросоюзе, как говорится, без объявления. Вот пришел ты в бухгалтерию, а тебе вместо 2000 гривен дали 2000 евро. Ты радостный, Вася. Пошел, оплатил коммуналку 800, Вася. Отдал Коляну 300 евро долго, Вася. Вот. Стоя там в школу детям на обои, туда-сюда. Ну, короче, осталось у тебя 100 евро, как и было раньше. Вася. Только ощущение, Вася, что ты европеец. Слушай, обидно, кронуся. Обидно, ну ничего не сделал, да? Только вошел. Молодая еще, капризная. Какой капризный, слушай, хулиган! Тому що ми одна команда. Слава Україні! Я прийшов в тебе, нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого сума розуму звела, ти ж мене підманула. Коллеги, я прошу успокоиться, мы сейчас поставим на голосование Пытание, что до зала народного депутата Левченко Прошу сесть на свои рабочие места